Шрила Прабхупада здесь говорит в начале комментария просто приговор, описывает. Завершив свои молитвы, полубоги стали с нетерпением ждать смерти своего врага Вритрасуры. Это все, что им нужно было от Кришны. Все, что им нужно было. Представляете, какое разочарование почувствовал Господь, который предстал перед ними. Он готов был отдать им себя. Он и нам готов себя отдать каждое мгновение. Есть преданные, которые думают, Кришна никогда в моей жизни не участвует, он никогда не придет, там, ему до меня нет никакого дела, цитирует стихи «Весна Вриндаван, Кришне не до нас» и все вот эти вот вещи. Мы просто не понимаем природу Кришны. Кришна — личность, самая изначальная личность из всех личностей. Он личность в самой высокой степени. А личность, она всегда отзывается. Всегда. Он всегда приходит. Вопрос в том, мы готовы его впустить за калитку своей обусловленности, или мы сделаем вид, что это ошиблись адресом. Мы никого не ждем. У нас там Кришна на алтаре там где-то есть, и все, нам этого достаточно вполне. Не надо к нам приходить вживую. У нас все хорошо, мы заняты, мы считаем звенья своей цепи. Очень важное дело у нас. И каждый заботится об этом, о своем, о чем-то таком. И по-прежнему хочет кому-то что-то доказать. И хотя мы понимаем, что все это доставляет нам огромнейшие страдания, мы все равно по инерции делаем то же самое. Вот как работает материальная энергия. На одни и те же грабли, снова и снова, каждый день. И поэтому вот этим своим отношением мы не пускаем Кришну в свою жизнь. Потому что Кришна живой, Кришна хочет играть, Он всегда новый. Для этого мы тоже должны стать живыми, должны стать непредсказуемыми, творческими какими-то. Мы должны жить вот этим каждым днем, каждое утро мы просыпаемся, мы вскакиваем просто с постели, потому что Кришна дал нам этот день, наше сердце еще стучит, и наши руки и ноги шевелятся, значит, мы можем сделать какое-то служение. Для Него, для Его преданных. И тогда Ему будет интересно с нами, а нам будет интересно с Ним играть. Потому что невозможно играть с мертвечиной. Невозможно играть с тем, кто себя обезличил. И как мы это делаем? Обезличивая все остальное. Раздушевляя все остальное, мы сами теряем себя, свою душу и становимся смертными буквально. Вечная, бессмертная душа становится смертной. И сейчас мы боимся очередной пугалки, что смерть придет в наш дом, в нашу семью, в наш род, туда-сюда. Что же теперь будет вообще? Всех зачипируют как-то там, через вакцину. Давайте бороться как-то с этим. С чем бороться? Здесь только мы читали, что Кришна побеждает всех. Он управляет материальной энергией просто своей волей. Она послушная выполняет все его приказы. С кем вы хотите бороться, преданные? Если и нужно бороться, то со своим невежеством, занимаясь служением, искренним, осознанным. И тогда все вот эти страхи, которых бесконечное количество абсолютно, которые отовсюду хотят нас как-то укусить и потревожить, как эти мелкие шавки какие-то, материальные существа, мы не будем даже обращать на них внимания. Потому что мы не собираемся жить здесь вечно и оставаться в этом теле навсегда. У нас есть наш дом, нас ждут там наши близкие. Но Господь настолько милостив, что сейчас Он предложит нам очередные полумеры, чтобы мы могли решить свои проблемы. Мы даже, в принципе, может, и не против, чтобы Кришна играл в нашей жизни как-то, знаете, как актер на сцене. У нас есть билет в первый ряд, он оплачен нашей саданой, бесплодной. Поэтому мы машем билетом и говорим, а где главный герой-то?
Почему он не танцует там? Но у меня есть билет, я заплатил. Я 20 лет, 30 лет вообще рвал и металл, что-то такое делал. А театр — это театр нашего ума. И мы там сидим, гордые такие, гордимся всем, чем только можно. Даже тем, чем, в принципе, нельзя гордиться. Потому что это не мы выполняем это служение, мы только участвуем в нем. Нас уполномочили, на нас пролили милость, нам дали возможность, такую иметь возможность послужить, отдать что-то бескорыстно Господу и Его преданным. Иногда преданные путают вот эту вещь, что так мы Кришне служим или преданным служим. То есть у нас эти вещи не соединяются никак внутри. Мы же с Кришне должны служить. Я вообще-то пришел сюда Кришне служить. Я не знаю, откуда эти преданные нарисовались тут в моей жизни. Как ответить на этот вопрос? Очень просто. Вот вы служите божествам, да, на алтаре. Вот когда вы ставите листики туласи им на стопы, когда вы их переодеваете, это непосредственное служение Кришне, правильно? А когда вы сидите в соседней комнате и чистите парфернарии, вот эти вот подносы, все тарелки, это же уже не служение божествам, правильно? Это я просто, как меня вообще угораздило, тут тарелки чищу. И в чем разница? Раньше мыл тарелки в мексиканском ресторане, теперь мою здесь. Никакой разницы нету. Или все же это служение божествам? А тот, кто цветы покупает, выбирает самые красивые, он служит божествам или он просто на машине ездит туда-сюда, цветочник городской? А тот, кто делает гирлянды из них, а тот, кто чистит овощи, тот, кто готовит для божества, они служат Кришне или они не служат Кришне? И поэтому мы видим, что Кришна и все те, кто находится в его сердце, а преданные находятся все там всегда, они неразлучны абсолютно. Более того, сам Господь говорит, что служение моему преданному выше, чем служение мне. Тот, кто служит моим преданным, тот настоящий преданный. Тот, кто служит мне, может быть преданный, а может быть и нет. Как это может быть и нет? А вот мы сейчас видим этот пример. Полубоги, они как бы служат Кришне, молятся Ему, но на самом деле они хотят Его просто использовать. И мы делаем точно так же. Тут мы точно полубоги. С этим у нас все в порядке, как бы что-нибудь выгадать у Кришны еще чего-нибудь. А то как-то боязно вообще в мире жить, чтобы полегче стало. Поэтому мы пытаемся держаться за стопы преданных, у которых еще есть искренность, или которые развивают ее, хранят ее как драгоценный очаг в своих сердцах. И если среди них есть те, кто готовы поделиться этим очагом, мы бежим туда. Потому что иначе мы вернемся. Если мы не побежим туда, мы вернемся к своей цепочке.